20 faits qui prouvent que VV Poutine est l'Antéchrist. Seigneur Benino, deuxième partie. Paix à tous des gens bien qui cherchent le salut de leur âme et le bien de leur patrie qui souffrent depuis si longtemps. Continue à mettre au jour les preuves que Vladimir Poutine est la bête de l'Apocalypse. Dans la première partie, nous vous avons présenté les 6 premiers faits à ce sujet. Passons à la suite. Dans la ville italienne de Pomposa se trouve un monastère catholique. Sur le mur d'une de ces églises se trouve une fresque datant du XIVe siècle. Elle représente l'Antéchrist, dévorant des gens, et le visage de cet Antéchrist est une ressemblance frappante avec celui du président russe. On trouve une image du démon Baal tirée du dictionnaire infernal de ces satanistes. Elle correspond également au visage abominable de l'Antéchrist Poutine. On trouve également dans la cathédrale de Véron une fresque du XIVe siècle intitulée Les funérailles de Satan, qui représente aussi le visage du fils de la perdition. Sur cette image de Satan, l'Antéchrist a les mains jointes en forme de Z. Ce symbole qui évoque la foudre fait allusion à Lucifer, tombé du ciel comme un éclair. On retrouve également ce symbole satanique sur l'équipement militaire moderne de la Fédération de Russie engagée dans les combats en Ukraine. Dieu, dans sa sagesse, donne des indices aux personnes attentives des 4 coins du monde et de toutes sortes de sources. Aujourd'hui, les volontaires de l'Antéchrist ont marqué toute la Russie de ce symbole. Если бы вы знали, друзья мои, сколько Дух Святый меня коснулся и открыл мне столько много всего, столько там зла, столько там ненависти. Сейчас, когда отчитку сделали, исполняется пророчество, ему в голову бьют, его все позорят, его политически убивают, потому что гипноз перестал работать. Антихрист есть в данном случае некая инкарнация сатаны, по сути дела, дьявола, да? А дьявол ложь и отец лжи. Вот посмотрите, чем занимается Путин все свое правление. Он постоянно лжет. Вот смотрите. То есть он говорил, когда его спросили, задавали ему интервью, когда он еще первым сроком сидел, говорили, как вы относитесь к тому, чтобы больше 2 сроков быть президентом? Он сказал, я, говорит, отношусь к этому отрицательно. Как вы относитесь к возможности увеличения срока президентских полномочий и к возможности избираться на этот пост 3 и более раз? Я отношусь к этому отрицательно. А теперь вот он уже сидит уже 4 срока, причем даже не 4-летний, а уже там продлили специально под него, увеличили в размере, неестественно. И более того, сейчас его еще и обнулили и сказали, что может еще столько же раз, в принципе, обнуляться до бесконечности. То есть может быть вечное правление этого антихриста, чтобы вы понимали. То есть вот это примерно такая ложь. Сколько раз он людям лгал там про какие-то там льготы, про какие-то там какие-то изменения в экономической, политической жизни, за свободу, за демократию. Там. О том, какая демократия в России, мы все прекрасно видим. То есть у нас людей просто, которые выступают против этой власти, по самым надуманным поводам сажают в тюрьмы, травят новичками, полонием. Об этом, кстати, много говорят, об этой апостасии церковной. Очень много говорят различные пророки, признанные каноническими святыми. Тут и Серафим Саровский, и Серафим Вырицкий, и Игнатий Бринчанинов. Все в один голос в унисон говорят, что антихрист будет в России. De plus, sur de nombreuses photographies du visage de Poutine, un museau de bouc est clairement visible. L'essence diabolique de cet homme démon transparaît également dans son apparence. Les pères de l'Église ont enseigné que l'Antéchrist percevra le pouvoir du diable et agira selon ses ordres, que celui qui a des yeux pour voir, voit.